плавнях шорох, и легавая застыла чутко. Ай да выстрел, только повезло опять не мне. Вечереет, и над озером гоняют утки. Разжирели утка осенью в большой цене. Снова осень закружила карусель мелодий. Похочусь с ветерком, по нотам прокачусь и сыграю, если я еще на что-то годен, и спою вам, если я на что-нибудь скажусь. Я помню, давно учили меня отец мой и мать: лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят, высоко летать так летать. Я им помашу рукой, не жалею, что живу я часто, как придется. Только знаю, что когда-нибудь в один из дней все вернется обязательно.